У меня была детская позиция, я думала, она меня выгонит с курса. Потом я этого послала. Я ухожу с бьюти на через две недели, я захожу к тебе на наставничество. <говорит> Юля, в той сумке Louis как ты можешь за 500 долларов продавать? Да. Слушай, меня тебе нужно идти в масштаб и да. тебе нужно продавать. Расскажи, сколько ты там заработала? <говорит> да, я заработала. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розбираємо кейс Юлії Соловйової. Юля є наставником з упаковки профілю і монетизації, і також продажів. Юля, привіт! Розкажи, будь ласка, звідки ти взагалі до мене прийшла і чи давно ти була підписана перед тим як зайти на навчання? Настюш, привет! Большое тебе спасибо за то, что ты пригласила. Мне очень приятно и вообще то, что со мной произошло, благодаря тебе за два с половиной месяца, ты знаешь, это просто, ну, для меня разрыв и колоссальный рост. Я тебя увидела у Богданы Гончару, uh -huh. а я тот человек, которая мне нравится наблюдать за людьми, которые у многих учатся. Я uh -huh. понимаю, значит так, она много чего знает, сколько стоит ее знания. То есть я понимаю, как работает рынок, кто как зарабатывает. Я видела тебя у Богданы. Mm -hmm. Я зашла и сразу я заполнила анкету. Я такая посмотрела, думаю, так что-то у нее там несется в блоге, мне тоже так надо. Mm -hmm. Я заполняю анкету попадаю к тебе на разбор но у меня была такая ситуация я вот как раз у меня был момент что я работала 9 лет в бьюти, я ухожу с бьюти и вот буквально через две недели э, я захожу к тебе на наставничество но до этого я уже наверное понимала что мне нужно пройти какое-то обучение и у меня э, был еще общение с одним э, наставником вот и потом с тобой где-то плюс-минус э, в одном периоде и почему я к тебе пришла, у нас был сезон, потому что э, ты прямая, ты честная. Угу. Э, я у тебя спросила вопросы и ты честно ответила. А и что дай... это было за пытание, скажи. Я уже не <с antenna> <tech Kidatte> Это были вопросы, я у тебя спрашивала, я просто спрашивала, я видела, что ты у Богдана кончарук училась, то, что ты училась у Люси Морковки. я тоже хотела там к Люсе заходить, uh -huh. вот, и я как бы понимала, что ты и там, и там была, знания и там получила, и ты мне как бы можешь не только свои дать uh -huh. знания, как бы проанализировать uh -huh. рынок и дать все. И я у тебя спрашивала за обучение у других экспертов, ты мне честно ответила, и, ну, для меня это прям было uh -huh. Uh -huh. неожиданно. Почему? Потому что... У меня было общение с другим наставником, и она мне написала типа привет там, когда можешь созвониться? И она говорит, я э, передам там контакты своему менеджеру, либо кто закрывает заявки и с тобой, ну, как бы пообщается. Я понимаю то, что я как бы мастер, и у меня было как бы на том уровне, что я бы не хотела, чтобы меня закрывали какие-то менеджера, потому что я как бы не тот человек, который заходит только в нишу. Mm -hmm. И на вопрос, когда я у нее спросила, э, подскажи, пожалуйста, там у кого ты проходила обучение, она мне сказала, какая разница, mm -hmm. вот типа программа курса все остальное, ну, мне такое как бы. Ну, uh -huh. не нравится. И поэтому, да, у нас был с тобой созвон. У меня тогда были некоторые проблемы, то что у меня брата забрали uh -huh. на войну, я uh -huh. э, была в подвешенном состоянии. И это, кстати, тоже такой момент, что у меня был выбор: э, либо там как-то помочь э, деньгами, либо вложить эти деньги и заработать больше. И вот это вот момент, uh -huh. когда я все-таки, я пошла на наставничество, uh -huh. да, я заработала. Mm -hmm. Розкажи, скільки ти там заробила? <laughs> Получилось, от ти і лоти, по-моєму, продавала, і наставництв, і наставництво ти продавала. І ще у нас була одна ідея, ну, яку яку ми відклали на потім, будемо так да, говорити. Скільки да. в загальному в тебе вийшло? Да, В загальному це 29 дев'ять 20-100. Очень-очень крутой результат. И какие у тебя охопления в истории? У меня uh, в среднем 800, может там 1000, тысячу чем-то это на лайф. На продажах прогревов это может 400, быть 500. Uh -huh. Я не работ... я не запускала таргет, у меня uh -huh. заблокирован рабочий кабинет. Uh -huh. И когда Настя мне сказала продавать на теплую аудиторию, но для меня это было что-то такая в смысле? Ну это как? Мне надо воронки, у меня же какой-то уже был опыт, uh -huh. и я типа не понимала реально, что э, так можно делать. Да, без, типа не вкладываясь в рекламу, не вкладываясь в да, воронки. Да, да, uh -huh. а теперь я понимаю, и благодаря тому, что ты меня это научила, я передаю знания своим ученикам, у меня девочки закрывают продажи, так же самое, без таргета на 10, 15, 17 тысяч долларов за 2,5 uh -huh. месяца, и это реально, uh -huh. Но ну, для меня это немножечко шок, uh -huh. вот честно. Да, класс. Ну, Я пам'ятаю, що ти так, ну, я так грубо скажу, ти так трошечки так, знаєш, з скептицизмом легеньким відносилась, але це норм, типу, це норм, коли ми обираємо навчання. Е, а от скажи, ти вчилася ще до того, в тебе там був зовсім інший. От ти прийшла, пам'ятаю, на теплий типу, запуск більше. Ти там, там був інший підхід. От, зараз, чесно кажучи, який тобі підхід більше подобається? Тільки холодний, тільки тільки таргетом, Чи все-таки теплий більше імпонує? Бо спочатку, запуск. да, бо спочатку типу, було важко прийняти, до мене багато приходять і, і, типу, такі теплі запуски не роботують, давайте запускати таргет і робити воронки. Вот. Твоя, якби, твій досвід. У мене була друга немного ситуація, так як у мене вже були знання, коли ти вже вот вот наставник, у тебе якісь є знання, якийсь є опит, я коли тебе зайшла, ти знаєш, що я дуже структурна, і ти мені сказала, да, да, Юля, да. свою структуру засунь да. куди подальше, слушай мене, тебе потрібно йти в масштаб, и да. тебе нужно продавать. И когда у нас было перед обучением, у меня была детская позиция, я думала, Настя меня выгонит с курса. Я... <laughs> <laughs> uh... Ну, один момент так был, но типа, я чудово понимаю, что когда ты проживаешь этот момент, все ок. Типа, Юля швидко, швидко пришла в себя, будем так говорить. Да, да. Это самое главное, и поэтому ты сделала классный результат. Да, да, и вот то, что я бы еще рекомендацию девочкам дала, которые будут заходить к нас на обучение, я уверена, будет еще больше учеников это вот эти вот две недели, вот вам, вам просто нужно ничего, чтобы, знаете, в голове не было лишних мыслей, только э, слушать, что говорит Настя, и так делать и все, потому что это очень сложно. И сейчас я работаю своими учениками, и вот каждое слово, которое ты говорила, ко мне только сейчас дошло, только спустя два с половиной месяца. И я понимаю то, что ты мне тогда, когда говорила вначале, это было так ценно, но ко мне этого просто не доходило У -у -у. и дошло только сейчас. Ну, главное, что дошло, а ты все сейчас. Добро, расскажи, пожалуйста, что тебе наибольшее спадало? в, до старт, в, не знаю, можливо, в зворотньому зв'язку, що то найбільше цінуєш, що би ти найбільше виділила? Себя. Sí. Mm -hmm. Да, вот э, наши с тобой созвоны, я понимаю, большой поток, много девочек, я понимаю, у меня был период, когда мне нужно закрывать продажи. У нас конец уже там неделя до окончания. Я делаю премиальный курс. Он у меня, ну, типа, не идет. Я не расстроилась Я сделала выводы то, что я наставник вот типа прям в той нише, где uh -huh. я сейчас должна быть. Uh -huh. И у меня просто люди даже без этого уже сами спрашивают, сколько денег и куда платить. Да, да. И у меня было такое подвешенное состояние. Я не знаю, что делать. Мне продавать? Мне не продавать? Мне делать прогревы? Uh -huh. И Настя мне, да, она отвечала, она отвечала всегда. Вот обратная связь, созвоны, я, по-моему, на всех созвонах была. Даже когда я, я что-то у меня не получалось, я там истерила, мне надо на созвон, типа Настя, У меня, да, у меня были все расписанные созвоны, обратная связь от тебя, и ты просто как сканер супер быстро анализировала и говорила, что делать. Это просто какой-то мэджик, ну, реально, высший уровень. Я подхожу, я говорю, у меня то-то-то. Она такая, окей, я поняла, ты делаешь что-то-то. Просто Чіткі і от, які попадали, ну, прям uh -huh. все попадало. А от ти прийшла до мене ще 500 доларів? Ну, от середні в тебе, по-моєму, група. Група була да, 500, 500 доларів. Я тобі одразу сказала, що це не твій рівень, і який в тебе зараз, от коли ти чула, що це не твій рівень, 500 доларів, що ти відчувала? От коли я тобі сказала піднімати там до 1000? що ти відчувала? И сколько в тебя зараз чек нагадай, будь ласка? Так, у меня сейчас чек группа 999, но я подняла, все. Я подняла, это будет 1300, наверное, угу. группа. У меня индив две с половиной будет около трех, угу. точно. Супер. Э, точно будет как бы не меньше. Когда Настя сказала, говорит Юля, ты дорого выглядишь и мало продаешь, я такая. Так, точно, я дорого выгляжу и <laughs> мало продаю. <laughs> я помню, я говорю, Юля, в твоя сумка Луи Витон, как ты можешь за 500 долларов продавать? <laughs> да, да, я помню этот момент, когда я, я... а, это, по-моему, как раз закончилось перед обучение. я э... А, я закрываю марафон, который uh -huh. ты мне сказала сделать. Uh -huh. Я на него уже готовлю презентацию, которую uh -huh. вот это упаковываю, как uh -huh. ты нас учишь делать. Кстати, девочки, вот это вот просто на презентация с прогревами, вот этой всей структурой, вы узнаете, кто будет идти к ней uh -huh. на обучение. Uh -huh. Она очень офигенно работает, потому что я теперь своим ученикам uh -huh. даю в других нишах, uh -huh. и это прям, ну, вообще очень классно. Супер. Вот я не знаю, как ты к этому додумалась, но это типа Про -просто, прям... Просто, знаешь, где что-то интуитивно, где в кого-то научилась, где что-то додала наблюдений, ну, на самом деле, очень круто. Да, вам. это топчики. Я, получается, делаю вебинар, и я уже готовлю презентацию из вебинара, я уже закрываю на 3000, 3 или 4 тысячи долларов, я закрываю первых учеников, и вебинар я закрываю на 300 долларов, и я просто сижу в шоке, я такая а что так можно? Ну, самый большой шок, это ко мне заходит девочка на индив за две с половиной тысячи долларов. Я так прыгала, чуть не уписалась от радости. <laughs> а перед тем, в тебе, я, який был чек на индивидуально? Тысячу двести. У меня был страх, первое, страх поднять чек, uh -huh. потому что я думала, что у меня никто не будет покупать. Uh -huh. И вот это все благодаря тебе. И как только я подняла чек, у меня просто начали ну платить деньги. Даже девочки, вот вы видели, сколько у меня оплат, сколько да. я ски... каждый день, сколько <laughs> да я, я скидывала оплат, ну постоянно как бы девочки заходили. И я понимаю вот тоже инсайд такой вот с наставного на обучения к чему она меня привела дешевого не ценят. Не, естественно не, потому не мое И ученицы они даже когда платили мне меньше, с чем у меня была проблема? Они сливались, uh -huh. они э, говорили то, что моя программа лишь что-то неэффективна, uh -huh. я им возвращала деньги, около 3000 долларов, я вернула, потому uh -huh. что они сливались, uh -huh. понятно, у меня там не было где-то структуры, договора, аферты, uh -huh. там еще где-то uh -huh. такие вот типа моменты, ну, я такая думала, думаю, ну, у нее не получилось, там еще что-то, хотя сейчас я понимаю то, что эта проблема не во мне, да. а проблема в этом как бы человеке, да. и так же самое, если и Она не готова, не открыта, чтобы, я не знаю, приходили к ней деньги, у нее проблемы в семье, она не проработала родители, еще какие-то моменты, у нее как бы просто, ну, не будут идти деньги. Сто процентов, в том и нема смысла. А что вот с приводу грошей? Скажи, ты помнишь, что когда заходила до меня, в тебе была одразу вся сумма, чтобы оплатить, или нет? Смотри, да, у меня была вся сумма, чтобы оплатить, но у меня был момент с братом, и у меня был такой, ну, как-то мне нужно было сделать выбор, было очень эмоциональное, сложное подвешенное состояние. Я ухожу с команды, я ухожу с бьюти, на меня начинается лица хейт. У меня брат забирает на войну. Я просто в такой панике. Ну, мне было морально трудно, и да, я все-таки зашла, и я понимала, то что. Я заработаю больше. Я понимала, что мне нужно что-то делать, и то, что я попала к тебе, мне кажется, это вот, ну, вселенная, ну, mm -hmm. вот, вот так вот тебя послала мне. Да, я тоже так уважаю. А, а потом я тебя, я так скажу грубо, потом я тебя послала до Богдана. Вот это то, до чего я хочу пройти. Вот ты, я тебе подсказала, что ты можешь идти до Богдана в клуб миллионеров. Ты зашла. Тебе, в целом, как эта идея импонует? Ты задоволена своим решением? Да, конечно, это просто, ну, для меня это новый уровень, и я еще не осознала. Ага. Я, во-первых, не понимаю, где мои сиденья. Где, где, где они пока не делись? Но это такое. Я помню, когда я зашла к Насте, Настя мне сказала: Тебе надо идти в медийность, и тебе нужно идти в масштаб. Я ее послушала, и на сегодняшний день э, у меня топ Украины блогеры Ева и Эсти записывают урок э, по личному бренду для моего наставничества индивидуальный урок, которого вообще просто нигде нету. Я снимаю два подкаста на YouTube которые также сама скоро выйдут. Сейчас Настя mm -hmm. меня уже пригласила на подкаст. Есть еще некоторые моменты, о которых я не могу пока мне говорить. Я захожу на э, годовое наставничество в клуб миллионеров в Богдане в Гончаруке. Это мне кажется, ну просто вау. Я смотрю, так Настя пошла, Настя там, и я просто четко понимаю, думаю, мне нужно находиться в поле там, где сильные. Да. Мне нужно э, такая вот, как Настя, другие девочки, которые меня мотивируют. Я хочу туда, я буду работать, мне нужно быть там. И я Насте пишу, говорю, а меня тригерит. я говорю, Настя, что делать? Она говорит, триггерит, я говорю, да, заходи. Все, я тогда внесла, ну, вынесла сначала бронь, потом уже всю uh -huh. остальную сумму. Но для меня это просто ну, как бы можно было купить машину себе, да? Да. Можно да. было вложить в свое обучение. И Настя в этом для меня пример. Потому что я так же самое, когда я говорю: я не знаю, где мои деньги, потому что я теперь начала их постоянно куда-то вкладывать. И это самое главное начало работать. Даже если их сейчас нет моменте, когда кто-то приходит на мою страницу, как я пришла на страницу Настя, я смотрю: Вау, она там, там, она со всеми топами, она и там, вот она везде я такая, блин, это круто! Круто. от у нього, типу, прям ні да. Я хочу так же само. Круто, супер. Юля, дякую тобі, велике. Ти... Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Ти величезна молодчинка, і до зустрічі в клубі з тобою вже скоро Да, Точно.